Приветствую вас, друзья! Немецкая компания Siemens, как и 750 других западных компаний, объявила о прекращении бизнеса в России. Компания уже начала процедуру по прекращению своей производственной деятельности и всей деловой активности. 12 мая компания обнародовала пресс-релиз, ссылку на который я оставлю в описании под видео, в котором говорится, что Siemens покидает российский рынок в результате войны в Украине. Еще в начале марта Siemens приостановила все новые операции и международные поставки в Россию и Беларусь, а сегодня принято решение полностью прекратить бизнес в России. Президент и главный исполнительный директор Siemens Роланд Буш заявил: «Мы осуждаем войну в Украине и приняли решение провести упорядоченный процесс, чтобы свернуть нашу промышленную деятельность в России. Это было непростым решением, учитывая наши обязанности заботиться о наших сотрудниках и давние отношения с клиентами на рынке, на котором мы работаем уже почти 170 лет. Мы оцениваем влияние на наших людей, и мы будем продолжать поддерживать их в меру наших возможностей. В то же время мы оказываем гуманитарную помощь нашим коллегам и народу Украины и поддерживаем международное сообщество в призыве к миру». Для Siemens, имеющей в России около 3000 сотрудников и генерирующей около 1% своего оборота в этой стране, прекращение бизнеса особо не ощутится, чего нельзя сказать о России. Человек неосведомленный подумает: ну, уходит Siemens, да и бог с ним. Я этого не почувствую, на меня это не повлияет. И это очень большое заблуждение. Друзья, прямо сейчас обязательно подпишитесь на мой канал, если вы еще не подписаны. Нажмите лайк под видео и оставьте под ним любой свой комментарий. Это поможет набрать больше просмотров. Siemens работает в области электротехники, электроники, энергетического оборудования, транспорта, медоборудования и светотехники. Кроме того, компания оказывает специализированные услуги в различных областях промышленности, транспорта и связи, занимается операциями в сфере автоматизации и цифровизации для промышленности и интеллектуальной инфраструктуры. В России немецкий концерн представлен двумя компаниями – Siemens и Siemens Energy. При этом Siemens Energy – один из основных поставщиков энергооборудования в России. Совместные предприятия концерна также выпускали в России 3 типа электровозов и электрички «Ласточка». Знаменитые Сапсаны – это тоже Siemens. Теперь новые поезда поставляться не будут, а старые больше не обслуживаются и не ремонтируются. Это касается и Сапсанов, и «Ласточек». Также Siemens является важнейшим поставщиком медицинского оборудования в Россию, без которого проводить диагностику и лечение пациентов будет крайне сложно. Компания поставляла оборудование для ультразвуковой диагностики, компьютерной томографии, МРТ, ангиографии и так далее. Кроме этого, компания была одним из основных поставщиков трансформаторов и газовых турбин. Крупные электростанции с газовыми турбинами, обеспечивающие около 8% выработки электроэнергии в России, в основном используют оборудование Siemens. Также с помощью оборудования Siemens ведется управление крупнейшими российскими газопроводами: Голубой поток, Турецкий поток, Северный поток-1 и Северный поток-2. Уход с России такой важной компании откатит страну в прошлый век. Причем это касается очень многих отраслей. И совсем скоро немецкие Сапсаны будут передвигаться как-то так.